привет! Сегодня 23 и мы идем сейчас в метро и поедем на Третьяковскую галерею туда. Часть отрывка слили в интернет. Я не стала смотреть. Вот. Смотрим, какой будет фильм. Надеюсь, будет все интересно, все хорошо. В джунгли какие-то попали. Что за звуки? Ух ты. Как близко. Везет же этому мужику, он плавает с рыбами. Акулы маленькие. Классно.
Ой. Такой запах тут. Классный. Прикольные такие. Смотри. Такие прикольные. Они вообще такие, блин. Здесь красивые животные, но не знаю, бывало и лучше, да и мало. Это только моря и океаны, есть еще реки, озера, джунгли. Мы пошли только сюда.